Очередной полумарафон. Для наших ребят первый, надеюсь, далеко-далеко не последний. Надеемся, что наше движение будет пополняться. Впереди летний сезон, ну а затем полные марафоны, так что присоединяйтесь.